Всем привет, на связи Хедис. Сегодня мы с тобой посмотрим на такую игрушечку под названием Little Inferno. Не знаю вообще, что в ней надо на самом деле делать, но на картинках был, короче, типа какое-то лицо, какой-то огонь, короче, какие-то игрушки горящие в этом огне и какая-то на самом деле дичь. Я не знаю почему, но мне показалось, что мы должны с тобой посмотреть. Внимание, не играйте с огнем. Там, не знаю, вот какая-то типа новогодняя атмосфера тут царит, так что весьма-весьма подходящая. Little Inferno. На самом деле вот это вот плохая игрушка в плане как спичка, со спичкой. Так, классик. О, люди. Давай классик сперва. Новая классическая игра. Давай. Посмотрим, что это такое. Прикоснитесь и удерживайте любое место, чтобы разжечь огонь. Прикольно. И чё? Понял, хорошо. Ну вот, собственно, и началось. Так, правила и условия. Перетащи меня. Нахуй правила и условия, да, вот тут правила, условия, лицензионное соглашение, нахуй оно надо там. Поздравляем с законной покупкой нового камина Little Inferno. Мы с любовью создаем каждый камин, чтобы согреть ваш дом и ваше сердце. Оставайтесь в тепле. С любовью, мисс Нэнси. Хорошо. Мисс Нэнси, я так понимаю, это какая-то директор, блядь, компании этой всей. Ну, это, собственно, мы тоже зажигаем, блядь. Так, давай, вот. Чтобы оно дольше горело и дольше меня согрело. Это что такое? На лицо похоже. Очень сильно. Так, я получил деньги какие-то. 19 монет. Боже мой! Вы уже сожгли все свои вещи? Ничего страшного. Вы всегда можете купить больше. С вашим новым каталогом. С любовью, мисс Нэнси. Вы получили каталог. Хорошо. Трубочист. Это каталог. Так, ладно, хорошо. Коллекционный плакат. Кукуруза. Так, кубики с буквами. И все, и деньги кончились. Так, ну чё, ой. Так, допустим. Это как, блядь, не на плакат на самом деле, а рамку, знаешь, вот чисто когда в магазине. Чё, кто такой? Хе-хе. Это когда в магазин приходишь, типа, покупаешь рамку, там всегда какая-то хуйня вот висит, вот ненужная. А вот, собственно, это похоже. Так, WG, блядь. Внезапно так, да? Так, ну что, поджигаем, да? Кончик подожгу я вот так вот, отлично. И вот здесь еще так кончик подожгу. Не знаю, в чем смысл игры на самом деле. Типа... сжечь предметы и все. Там, кстати, дофигища всяких артов было, какие-то дохерища писем там, блядь, разные. Может, тут реально какой сюжет как бы есть. Так, 24 монеты я получу. Так, давай посмотрим на будильник. Чья-то кредитка. Сломанный магнит. Спящий. Хорошо. Так, максимум, я так понимаю, 4 предмета. Уйди отсюда. Максимум я могу купить себе 4 только предмета. Допустим, кредитка. О! Деньги посыпались. А что, они не собираются? Ну ладно. Мани. Так, это магний. Ой, стоп, ой, подожди, а куда огонь делся? Быстрее поджигаем. Да. И что он делает?
Бля, больно, сорян, извини, я не специально вообще. Все сгорело. Так, о, вы просто отлично справляетесь. Но не волнуйтесь, ваша Little Inferno не похожа на другие игры. Здесь нет никаких очков, здесь нет никаких результатов, нет заданий на время. Просто разжигайте славный огонь и грейтесь в свете развлекательного продукта высокой четкости. Но нельзя заниматься этим бесконечно. Конец неизбежен. Оставайтесь в тепле и Нэнси. Хорошо. По завету Нэнси. Так и сделаем. Привет! Ты кто? Есть тут кто-нибудь? Мы не знакомы, но я думала, что все-таки скажу вам. На улице так холодно. Я уютно устроилась перед камином Little Inferno. Здесь так словно, что я могла бы остаться здесь навсегда. Как жук в манке. То есть жбан в манке. В банке. Чё, блядь, она несет? От сахарной пухляши. Это для вас. Вы получили чьё-то фото. В печь нахуй. Извини, но мне как бы надо выживать, блядь, как-то. Почему у меня так денег много? Я не понимаю, у меня как-то деньги прибавляются сами собой. Так, что мы тут еще не смотрели? Батарейки. Обычный кирпич. Доисторический факел. Деревянный велосипед. Так, 4 мы, по-моему, купили, да? Все, ждем, когда прибудут посылочки наши. Отлично. Так, это батарейка. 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 Кирпич. Кирпич. Вот еще кирпич. Ебать, пепла сколько. Можно... Надо его почистить, пепел. Что-то там... Ой, спокойно. Так, вот это мы тоже все отсюда, собственно, да? Так, деревянный вело... Бляха-муха, что так пугаешь-то? Деревянный велосипед, и от него почему-то осталось только одно колесо. Так, это что? Бля, я даже не знаю, давайте вот так вот, что ли. Так, и письмецо. Привет, это снова я. Пахнет так, как будто что-то горит. Вы тоже купили камин Little Inferno? Похоже, что сейчас он есть у каждого. У всех моих знакомых есть такие. И у всех, кого я не знаю, они тоже есть. Жечь предметы очень весело, но будьте осторожны. В инструкции говорится, что есть кое-что опасное, опаснее огня. Но я ее сожгла. Так что мы никогда не узнаем. Ваша новая подруга сахарная пухляша. Она типа поцеловала сейчас кого-то. Так, ну это тоже письмо. Вот сюда аккуратно кладем. Мне даже, прикинь, нажимать не надо особо, они сами забираются. Так, поджигаем. Вот это мы тоже поджигаем. Ничего себе. Вот это нормас. Вот это нормас. Прям не факел какой-то, а огнемет исторический. Вай, бабла, бабла, баблищ. Бабла. Так, хорошо. Игрушечный пират, допустим. Чё ты себе не попасть? Хорошо. Пакет семья. Банка семья. Греемся. Так, спокойно, блядь, мы вот таких вот сразу. Откуда вы лезете, мне вот интересно? Тут же, блядь, кирпичи, и тут жарко всегда. А может они лезут, потому что жарко. Так, это, собственно, пиратус. Сюда вот его. Да, он моргает, он живой. Как-то меня... Ой, подожди, как тебя поставить-то, блядь. О. Так. Портрет у семейный. Это я хз, что это такое. Все нахуй сгорело, блядь. Это снова я. Я уже сожгла все свои вещи. Грустный смайлик. Пришлите мне что-нибудь. Мне нужно больше светлячков. А у меня нет. Я их только что, блядь, жил. Ты не могла вот пораньше вот сказать, что тебе нужны, блядь, светлячки? Вот я бы тебе сразу бы отправил, а вот
Ой. Ждем, когда будет. Оп, стоять. Не знаю, мне почему-то все равно нажать хочется. Так. Мои фотографии. Можно сжечь фотографии, но нельзя сжечь воспоминания. Паучье яйцо. Да ну нахуй. Мои фотографии реально, я могу что-нибудь свое поставить. Фотокорпорация. Давай, не знаю, блин, вот это сожжу. Прикольно, че. Так, хорошо, допустим. А, все, не получилось. Чё? А, ну да. Так, чё, все, на. Отправить. Письмо отправлено. Отлично. Так, это что это? О, здорово. Ну, у тебя тоже сюда. Чуть-чуть, а игра такая, не я, блядь, да. Ну, бумага, она быстро сгорает, прям. Так, что у нас тут? Автобусье и банк-болванка. Банк-болванка. Что это? А что надо-то? Чего? Так, вот письмо. Ох, спасибо! Ок. Почему? Ок, спасибо за моих новых светлячков. Каждый из них был как маленькое желание. Я отпустила их на волю, чтобы посмотреть, куда они полетят. Но они все сгорели. Мы знали, что они не будут жить вечно. О, у меня для вас кое-что есть. Ок. Меня Ок, блядь, что ли, зовут? Оно во вложении. Просто переверните письмо. Переверните его. Переверни снова. Ок, вот оно. Это вам. Вы получили бумажное сердце. Нихуя. Хорошо, хорошо. Мы его вот сюда аккуратненько сейчас так положим. Автобус я его вот сюда поставим. Вот этот вот, блядь, банк вот сюда. Сожжем все нахуй. Я, короче, приболел, молясь, если что. За это прошу прощения. Что? В Little Inferno полно секретов. Я только что нашла такой. Не волнуйтесь, я не расскажу вам. Да, это стало бы спойлером. Но он правда классный. Ладно, просто нарисую вот тут кое-что. Что это? Так, ну подожди, это, допустим, будильник, а это цветочек. И сердечки. Плюс. И скажу вам, что нельзя сжигать эти две вещи вместе. А есть еще. Больше комбинаций, чем можно перечислить. С любовью, сахарный пухляж. Так, это я так понимаю. Что это такое? Завтрашние марки. Наклеивайте марки на любую отправительную посылку, чтобы она была доставлена мгновенно. А, вот что меня просили сделать. Ну ладно. Такс. Комбо пират на велике. Чьё-то комбо. Весенняя пора. Типа комбинации. Так, ну там было вот это. Цветочек. Пакет себе. А что там еще было? Пират на велике. Это легко. Так, допустим, это... Их типа надо вместе, да, сжигать? Так, ну допустим, раз, два.
А, хорошо. Комбо весенняя пора. И что мне дало? А, мне звездочку дало, хорошо. Тут, кстати, даже написано, сколько надо потратиться. Так, ну допустим, раз, допустим. Комбо пират на велике. Хорошо, 2 уже комбо собрали. Чьё-то комбо. Комбо поколения, комбо кредиторы. Комбо кредиторы, ну само название говорит за себя. Это, конечно, банк болванок и чья-то. Давайте вот так сделаем. Стоять, подожди. Вот отлично. Я же думаю, я опоздал. Так, что-то взорвалось. А, комбо кредиторы. Хорошо. Да, денег у меня уже почти 100. Так, а что здесь? Убедитесь, что в вашем каталоге есть еще телевизор. Подожди, если здесь задача игры комбо выбивать, то надо подумать сейчас. А чье-то комбо? Комбо поколения. Что значит чье-то комбо? Вечер кино. Наверное, телек. Вечер кино. А что еще может быть? Ну типа будильник, ты по будильнику такой хуяк, опа, вечер, и опа, так наступило. Нет? Ладно. Оперативная сводка погоды. Это будет еще один холодный день, друзья. Снег валит все быстрее и быстрее. Каждый день холоднее предыдущего. Это не может длиться вечно. Разведите уютный огонь и оставайтесь в тепле, друзья. Репортаж с метеозоны. Над дымовыми. Над городом. Да, в мире реально какой-то трэш происходит. Так, подожди, комбо. Можно переключать каналы, но везде идет. А как это, блядь? Может, батарейки типа надо? А что там еще за комбо-то было? Чьё-то комбо и комбо поколения. Поколение. Исторический факел. Спящий. Целое поколение на ладони. Не надо еще что-то, да? Поколение. А что еще можно? Банка со слиточками. Так, ну допустим, вот это оно как бы да, оно по ученицу. То есть тут сразу написано поколение. Надо еще что-то. Может, семена. Ну типа как корм. Вечер кино. Чье-то комбо. Вот знаешь, вот это тут, блядь, чье-то комбо. Как вариант просто, типа чьё-то. Ты же не знаешь, чьё, на фотографии кто-то. Ага, не сработало. Значит, не то. Поколение. Значит, яйцо и что-то другое. А что другое? Кредитка вряд ли, магнит тоже вряд ли. Велосипед. Так, ладно, раз, два. Сработало. Ладно.
Вечер кино. Бляха, я вот на самом деле сейчас в непонятках. Вечер кино, а как? Может, телевизор и автобус, кстати, как вариант. Ну, типа, там все орут, ебать. Всем типа страшно. Поколение. Может, надо два этих купить? Два меча этих ебучих. Сразу два купить. Ну, подожди, а что еще? Здесь уже сразу после тебя написали поколение. Ну ладно. Нужно два предмета. Просто это самое очевидное. Вот это вообще самое очевидное. Давай там кто-то. Так, что у нас? Так, это мы можем вот так, кстати, говоря, сделать. Телевизор и автобус. Мадам. Не сработало. Хорошо, может это сработает. Тоже не сработало. А чё тогда? А куда делось ебать всё? Может быть, кстати говоря. Банк и фотография. Ну это типа как вариант. Банк и фотография. Еще можно, конечно, попробовать, блять. Это навряд ли. Хотя давай попробуем. Бля, как-то же они долго приходят на самом деле. Как, блядь, я не понимаю. Ну, блядь, выкиньте. Не. Не получилось. А почему? Можешь, кстати, факел и этого попробовать. Так, это кирпич. Чьё-то помню. В смысле чьё-то, блядь, ну это непонятно вообще. Вот чьё-то, вот смотри, да? Не сработало. Ладно. А чё, блядь, может сработать? Телевизор мы, конечно, обязательно покупаем. Если ключевой банк давай. У нас какого места кончилось? Ну да. Бля, надо от этого избавляться. От пепла. Бляха, я на самом деле вот уже все, у меня уже мыслей никаких нет. Подожди. Блять, а типа ничего, что если типа вот здесь вот больше двух предметов? Я надеюсь, ну бляха. Не то. А, новый каталог там. Белка-свисток. Обогреватель. Да нихуя себе каталогов-то так.
Тут на самом деле играть и играть, бляха. Прям вот играть и играть. Тут еще какой-то сюжет имеется. Так, подожди. Чьё-то комбо. В смысле чьё-то, блядь? Нет, это как-то все-таки странно. Чьё-то комбо. Вечер кино. Два телека, может, надо будет. Короче, посидел я тут, поиграл чуть-чуть, пожигал предметы, а все равно до меня нихуя не доперло. Как выбить эти комбо, залез в интернет. Короче, если мы сожжем вот эти два предмета, чье-то комбо. Причем здесь кредитка, я не понимаю. И получается второе комбо это вот это. Вот это еще более-менее. То есть, типа... Второе хоть более-менее логичное, типа до него можно было додуматься. Но первое я не понимаю, почему кредитка. И получается этот такой... Тоже, блядь, вроде бы логично, да? Как бы телевизор и попкорн, блядь. Ну, вечер кино. Логично. Вот. Но я почему-то как-то не особо до этого додумался. Ладно, давайте посмотрим вот на кино там. Точнее. Так. Тут, кстати говоря, можно еще этот увеличивать. О. Теперь мы можем не 4 коробки, а 5 штук сразу покупать. Так. Только зачем столько денег-то, блядь, у нас? О! Да расти. Так, это вентилятор. И от енот. Пизда енот. О! Вы уже нашли мой второй каталог? Знаете ли вы, что Little Inferno представляется с бесплатным обучающим видео? С любовью, мисс Нэнси. Hey kids! Привет, детишки! Do you like toys? Вам понравится Know what's игрушки? more fun than Знаете, playing что with веселее, toys? чем просто играть с ними? Setting them on fire! Поджигай их With your new с вашим Little новым Inferno кабиновым Entertainment Little Fireplace! Inferno. It's Little Inferno, it's Little Inferno just for me. I've got the fireplace that burns at 100 billion degrees. It's Little Inferno just for me. На самом деле прикольно. I've got these old toys. Есть I've got this box Да, of коробка memories. воспоминаний. We'll shove them in the fire and breathe in the flaming potpourri. It's Little Inferno just for me. When I thought playing with fire Я думал, was что играть с огнем dangerous. опасно. Well, you're right. Что ж, вы правы. Up out of your chimney, Наверх из ваших way доходов, up in the sky. высоко в It's небе. been snowing for Снег идет уже years, много and we лет. just Мы don't просто не know знаем, why. почему. Our world is getting Наше colder, становится все холоднее. but there's no Не need стоит for alarm. беспокоиться. Just sit by your Просто fire, сидите у огня, burn all of your toys, сожгите все and свои stay игрушки. warm. И оставайтесь. It's Little Inferno, it's Little Inferno just for me. I've got the fireplace that burns at 100 point degrees. It's Little Inferno just for me. Новый год скоро, если чё. С наступающим, блядь. Вот, блядь, такие ролики, нахуй. Так, допустим, хорошо. Вот вам комбо на вечер, блядь. Отлично. Просто замечательно. Это, кстати, письмо сюда. На самом деле, тайн здесь оказывается дохуища просто. Мне кажется, постепенно мы будем их открывать. Так, я все, да? Все. Ждем, когда придут... А сколько следующий стоит 100 монет? Так, допустим, это что? Понятно. Ты что, блядь, так
ну, не знаю, что-то было это. Так, это, короче, лампочка. Так, оп. Да, вот это на самом деле криповая картина. Может, ты на превьюшку пойдешь мне? Ну, хотя вот так в сторону. Блять, не успел. Ладно. Так, это баночка какая-то. Так. Камин Little Inferno — это моя самая любимая игра. Даже если в ней нет никакого смысла. Покупайте вещи. Сжигайте их. И это принесет вам больше денег, чем в начале. Люблю бесплатные вещи. Это не может длиться вечно. Ох, надеюсь, они выпустят бесплатное обновление камина Little Inferno с розовыми поленьями. А сахарный пухляж. Пес. Эта штука в задней части похожа на лицо. Но это не оно. А, ну да, у меня такая же. ППС. Но она может видеть вас. В смысле? Я так и знал, это какая-то наебочка. Это что? Иди в огонь, блять. Так, хорошо. Баржа. Строительные блоки. Змеиный сюрприз. Обрушилый динозавр. Плюшевые недовольные. Все. Что-то я, бляха, разошелся там, начал скупать все, что есть. Так, здорово. Допустим. Раз, два, три. Так, баржа. Бля, все забрызгало. А, ну да. Так, строительные. Бляха-муха, строительные блоки. Вот, да, блин, камины строят, блин, неразрушимые вообще просто, ничего. Сколько у меня тут уже чего взорвалось, я им хоть бы хны этому камину. Так, на. Смотри, даже не обжигается. Так, что вот здесь расслежу? Ладно. Просто комбо себе заработал. Ок, знаете что? I'm making you... Я хз. Поскольку вы мой очень хороший друг, хоть никогда и не отвечайте на мои письма. Ок, но сначала вы должны кое-что мне прислать. То, что нужно прислать. Красное. И привлекательное. И имеет длинные невидимые руки. Нет, это не любовь. Фу. Это магниты. Мне нужны магниты. Блять, подожди, сейчас тебе магниты. А тебе сколько? Так, это ей, а мы... Это... Кукла валюты. А что было? Сердце из холодного металла. Наблюдающий взгляд. Бабахи дяди Сэма. А, все, хорошо. Так, на тебе магнит. Отправить. Письмо отправлено. Мне кажется, с ней все равно будет что-нибудь, и это как бы отразится на сюжете. Так, бабахи дяди Эмма и душные придумки. Так, это чего? А, это фотоаппарат. О! Атомное сердце! Отсылочка! Отсылочка! Браво! Браво! Великолепно! Цветы посыпались. А сколько денег? А сколько... Ебать, а сколько писем! Ой, я забыла! Хотела кое-что вам сказать. Вы здесь? Ок, спасибо за магнит. Я знаю, что в нем есть что-то особое. Вы тоже это заметили? Что? Не волнуйтесь, я все еще кое-что для вас мастерю. Я не очень хорошо соблюдаю сроки. А пока получите вот это. Думаю, он сломан. Спасибо. Зато честно. Так, а ты мне тоже сюда иди. Отлично. Так, это что такое?
Ебать, ты страшный, блин. Что-то красный из него идет. Я хз, что это такое. Опа, фейерверк! Салют! Эй, с Новым годом! Так, это что такое? А, это самое. Опа. Так, хорошо. Я знаю, вы здесь. Хотите узнать, откуда я знаю? Готовы к тому, что я кое-что расскажу? Правда готовы? Ок. Слушайте внимательно. Да-да. Нихуя себе. Тсс. Я ваша соседка. Ебать, ты по стенам ебашишь. У меня аж дом трясется. Мне кажется, что я тут застряла. Прям как вы. Вы и я. И небольшая стена между нами. Ваша соседка. Сахарная пухляша. Понял? Она вот там. Она либо с той стороны, либо с этой. Ну, короче, с какой-то стороны точно есть. Так, дальше. Ядерная мини-бомба. Плюшевый котя засранец. Я еще что-то могу купить, да? А что, кстати, за бомба? Новая. Бомба-мореход. Мореход. Ну, баржа это, наверное, 100%. А, ну и пират. Подожди, почему? А, денег. Понял. Бля, одна монета только. А можно побольше чуть-чуть? Динамит. А, понял. Типа Дина, слово динозавры, а у этого динамит привязан. Так, строительные кирпичи. Огненное дыхание. Глядит на тебя. Сердечный магнетизм. Двойной вентилятор. Кажись, я вот это знаю, что это такое. Двойной вентилятор. Есть предположение. Так. Бля, лодку взял бы. Просто, блядь, взял, получил деньги. Так, хорошо. Оперативная сводка погоды. Прогноз гласит: грустные снежные тучи надвигаются со всех сторон. Нас ждет что-то большое. Оставайтесь в тепле, друзья. Хе-хе-хе-хе. Репортаж с метеозона. Над дымовыми туннелями. Над городом. Синоптик. Так, что-то большое надвигается, а это, собственно, Луна. Она вообще горит? Нет? По-моему, ей похуй. А, нет, горит. Так, ладно, хорошо. А, так, подожди, что там за бомба-то? Бомба, забавный котик. А, так, что я хотел попробовать-то? Пароход и пират. Это у нас типа одно полное. Мореход должен получиться. Строительные кирпичи. Ну, это, естественно, обычный кирпич. И что-то еще. А, вот это. Ну, логично просто. Так, все. Так, это, кстати, тоже можно сжечь. Она типа к себе все присасывает, что ли? Куда? В смысле? Это пиздец. Бля, прикинь, я сейчас мог опыта не получить. Так, ладно. Ну, естественно, это было логично. Так, хорошо, допустим. Что там еще за ход? Огненное дыхание.
Глядит на тебя. Сердечный магнетизм. Ну, это, естественно, магнит. И надо что-то сердечное. Что-то сердечное. Кто-то что такое? Бад, лучший друг. Запрещено на международном уровне, но совершенно безопасно здесь. Блять, или вот это, наверное, сердце смерти. Ну да, магнит и металл, все хорошо. Так, подожди, а что-то я еще могу купить, правильно? Бля, давай вот это купим. Мне понравилось. Чисто... Как она поет, понравилось. Так, а что там еще? Сидеть, ну это вот это мы, наверное, сейчас получим. Так, это мне. Вот так и вот так. Да, сердечный магнитизм, все верно. Кстати, тоже, наверное, можно сжечь. А что я купил? Ну давайте послушаем еще раз. Какой кайф. Это, по-моему, самый приятный предмет вообще здесь. Так, новый какой-то. Хорошо. Деревянная ложка. Кубик сухого льда. А что за огненное дыхание? Как его получать? Надо, чтобы, наверное, кто-то... Ну, естественно, вот это вот. То, что нам не мешает. И что-то еще надо. Вот это может быть, кстати. Можно попробовать. Так, и что там еще? Подожди. 16. А где деньги? Я, по-моему, больше потратил. Вот цветы-то, пожалуй, тоже сожжу. Так, перетащи меня. Огненное дыхание. Связка сосисок. Это хавка уже пошла, да? Так, ладно. Не то? Ой, блядь. Прости. И ты тоже прости. Извините. О! Тепло ли вам у камина? Знаете ли вы, что еще уютнее, чем потрескивающий в камине огонь? Обнимашки! Блядь. Прилагается купон на 1 бесплатное объятие. Однажды он может вам понадобиться. С любовью, мисс. А вы получили 1 купон объятия. Я так понимаю, его типа надо оставить. Так у меня этих слотов мало. Нет, я не... Блядь. Я случайно. Я надеюсь, что нигде больше не понадобится. Я, блядь, очень сильно надеюсь, что больше нигде не понадобится. У меня, кстати говоря, 100 монет. Подожди, тут же новые комбо, да, появились? Двойной вентилятор. Подожди, двойной вентилятор. Ну это вот это? Ну вот это. Блядь, еще. Пока они там сейчас придут, можно что посчитать? Ужасные зубы. Бомба замедленного действия. Бомба замедленного действия. Это, возможно, это. И, кстати говоря... Типа часы, замедленные действия, как бы, ну, логично просто. Так, ну смотри, 1, 2. Отлично.
Отлично, логично. Так, дальше. Идем дальше по комбо. Рыба-кошка. Знаешь, вот просто откроем себе новое и все. А подожди. Сделаем вот так, пожалуй, потому что у меня их слишком много, и мы их нихуя не тратим. Отлично, ну это логично тоже. Бабах. То есть смотри, здесь есть, получается, логичные комбо, ну которые вот прям из названия идут. А есть прям вообще пиздец непонятные. Кукурузные хлопья. Кукуруза. Смертоносная рыба. Так, я так понимаю... Это лед поджечь, блядь, серьезно? Я знаю, что не получится, как нелогично. Так, деревянная ложка и сосиски. Я так понимаю, сосиски-то тоже деревянные. Ага. Ну ладно. Это мы с собой забираем. Так, ладно, а что у нас тут дальше? Что такое? Рыба-ёж. Хрупкий фарфор. Хлопья на завтрак. А, ну хлопья это вот, смотри, кукуруза и хлопья. Суши со скидкой. А так я, по-моему, там все уже купил, да. Так, рыба. Ой, извините. Одни глаза только и остались, блядь. А их можно поджечь? Ну, естественно, блядь. Что в этой игре не можно поджечь? Вот в чем вопрос был, другой совсем. Так, стоямба. Опа. Так, это фарфор какой-то. Это же жуки. Это... Блять, я уже кинул. Где сосед? Вы все еще там? Вы ведь очень внимательно читаете все мои письма. Да. Вы же не просто проглядываете их и сжигаете. Однажды я могу сказать что-то реально важное. Без. Я вам кое-что сказала. Я вам кое-что заказала. Готовы? Оно прибывает сегодня через важный маху. А как огонь нахуй потушить, ведь чтоб ничего не горело? Занавески? Серьезно? Занавески в дымоходе. Вам нравятся новые шторы? Ай, блядь, я не могу, нахуй. Они такие милые. Ничто не сравнится с хорошо украшенным домом. Но не волнуйтесь. Они огнеупорные. С любовью, сахарный. Слушай, бля, огнеупорные шторы. Это вообще-то дорогого стоит. Надо оценить такой подарок. Теперь, ой. Зеленая огонь. Красотища-то какая. Так, ну это мы прочитали, можно, в принципе, сжечь. Так, это что такое? Шипучка из будущего. Игрушку уничтожить. Вот. Я еще что-то могу купить. Набор яиц. Ну, допустим. Что? Да, мне теперь зеленый огонь, прикольно. И долго он будет так длиться? То есть, типа, жуки они меня... все. Бля, я не знаю, как газировка может гореть. У меня нахуй все потухло. Да. Да. Ну, это тоже сейчас, собственно, взорвется. Так, спокойно. Фу! Я видела жука! Эй, пришлите мне! Пришлите мне игрушку, уничтожит еле. Ох, спасибо. Чего и надо было? Уничтожить или не надо? Ну, давай. Ну, это же игрушку уничтожить весьма. Я надеюсь, я то самое отправил. Так, какие-то яйца, это вино, все нахуй потухло. Почему оно живым оказалось?
вопрос хороший. Таинственная приправа. Яйца саранчи. Волшебные грибы. Тостер. Все, время кончились. Деньги, короче, кончились. Сколько времени прошло? Нихух себе время-то нормально так пролетело-то. Я говорю, в этой игре, блядь, просто можно сидеть и мотать время и все. А там еще какой-то режим, кстати, был, надо на него тоже будет, блядь. Спасибо за уничтожитель, он идеален. Я угадал, значит. Готов уничтожитель. Взять этого жука. 1, 2. Мне не нравится этот звук. 3. Ёптель. Упс, я промазала. А вот и маленький жук. Иди сюда, дружище жучок. Ох, теперь мы друзья. Что это? Чего? Ой, он отложил яйцо. Можете его забрать. Вы получили дружбу. Я не хочу его сжигать, блин. Оно живое. Да ладно. Так, у меня тут дохерища посылок. Давайте-ка их тоже откроем. Так, гриб, яйцо и какая-то таинственная приправа. Поджечь все. Чё ничего не горит-то? А, здорово. Вай, сколько мух, Вай, что ты здесь? Вай, что происходит? Так, спокойно. Ага. Покупатель от первого лица. Так, это что такое? Супер соковыжималка 4000. Да. Супер соковыжималка 4000. Что там? Да я понял. Так, оно еще горит. Опять письмо. Давай. Оперативная сводка погоды. В прогнозе говорится дымно с вероятностью густых выделений из носа. Дым из труб и дымовые трубы, насколько хватает глаз. Репортаж с блять, тут все ёбу дали. Прям жестоко дали ёбу. Так, это можно сюда положить. Я, кстати, могу еще увеличить себе этот, собственно, запас. Я думаю, мы сейчас, блядь, как бы должны уже заканчивать постепенно. А финалом так и не пахнет. Тем более надо еще на другой режим посмотреть. Ну давай быстрее. Я вот так. Так, отлично. О! А с ним в комплекте идут нормас. Просто заебись. Его, конечно же, можно потом поджечь. Так, это что такое? Нормально ты... А чё, в смысле? У меня вообще как бы огонь бесконечный. Ты, блядь, глянь, какая сволочина. Взяла мне весь огонь, потому что больше такой хуйни не покупаем. Детектор дыма. Это плохая вещь. Она тушит мне огонь, и я так могу умереть. Я так могу замерзнуть насмерть, между прочим. Это правильно. Так. Блять, надо заканчивать. Блядь, нахуй, это как-то неправильно. Так, 88. Да, все как деньги вернут. Так, давайте, короче, посмотрим на другой режим, а потом, наверное, все-таки закончим. Короче, следующий режим Хо-Хо Холидей. Новая игра Хо-Хо, хорошо. Я надеюсь, здесь что-то будет другое.
Но походу это не так. Прикоснитесь и удерживайте, чтоб огонь. Ну это мы знаем. Так, а вы кто такие, ребята? Ну типа гирлянда. Условия. Ну это мы все знаем. Поздравляем. Это мы уже читали. Здесь, короче, походу то же самое, что и в классике. Просто здесь добавляются гирлянды и два каких-то чили-пиздрика в начале, и все. Даже ведь. Надо на каталог взглянуть, вдруг там другие предметы какие-нибудь. Да, оно еще не сразу приходит, это письмо. Боже мой! Вы уже сожгли, ну да. Она мне сейчас даст первый мой каталог. Ну да. Велосипед, пират, телевизор. Ну, короче, понятно. Здесь есть то же самое. Прям вообще то же самое. От слова совсем. Ну я-то думал, здесь, блядь, другие какие-то, блядь, предметы будут. Ну или типа приколюха какая-нибудь будет другая. Ну типа, блядь. Другой же ведь режим-то. А тут получается. Ну ладно. Тогда на этом, наверное, мы закончим. Увидимся тогда в следующей игрушечке. Не забывайте ставить лайки, подписываться на мой канал, также подписываться на группу ВКонтакте, на Рутубе, нажимать колокольчик, писать комментарии, самое главное, не болейте. И с наступающим вас Новым годом.